Здравствуйте, меня зовут Аймасова Динара, я студентка 430 группы ОМ, станция ОСК, аускультация легких. Проведение аускультации в симметричных участках спереди. Положение врача спереди справа от пациента. Для начала проводим аускультацию в области верхушек легких. Для начала справа, затем слева. По средней ключичной линии во втором межреберье справа, затем слева. Также по средней ключичной линии в третьем межреберье справа, затем слева. В четвертом межреберье только справа, потому что с левой стороны находится область проекции сердца, затем в пятом межреберье и в шестом межреберье. Проведение аускультации в симметричных участках по боковым поверхностям. Наше положение также справа от пациента. Просим пациента держать руки над головой. По средней подмышечной линии в области шестого межреберья выслушиваем справа, затем слева. В области седьмого межреберья справа, затем слева. Проведение аускультации в симметричных участках сзади. Просим пациента скрестить руки спереди. Проводим аускультацию в надлопаточных областях слева направо. В межлопаточной области по паравертебральным линиям в третьем межреберье слева, затем справа, в пятом межреберье слева, затем справа. Далее в подлопаточных областях по лопаточной линии для седьмого межреберья слева, затем справа, и в восьмом межреберье слева, затем справа. Подсчет частоты дыхания за 1 минуту. (20 дыханий за 1 минуту). Заключение. Дыхание визикулярное, так как тембр звука мягкий, дующий, напоминает букву F на вдохе. Преобладает фаза вдоха, проводится по всем легочным полям. Патологических дыхательных шумов нет. Норма.